Я считаю, хорошая игра была. Забили первые два быстрых мяча, так что первый там, наверное, был немножко легче, чем второй. Ну, второй немножко посели, может быть, физически. Пропустили такой нелепый гол, я думаю, заслуженная победа. А какой была установка и насколько вы с ней справились? Установка играть в свой футбол, несмотря на счет. Нужно просто поддерживать тех того, что мы тренируем на, на тренировках. Я думаю, что всем нравится то, что мы сейчас исповедуем. Э, мы больше держим мяч, контролируем игру. Так что, конечно, мы меньше бегаем, больше перемещаемся с мячом. То есть э, команда двигаться с мячом и это легче намного, чем без мяча. А тебе комфортно, что э, теперь в течение времени все больше и больше тебя используют как левого, э, левого защитника на футбольном поле. Ну, почему не сказал бы... Сегодня так, да. Но я могу играть на любых позициях. Все равно, конечно, мне проще в полузащите, но э, также могу играть в защите это не проблема. В первом тайме ты часто подключался, хорошо комбинировал с Буяльским, с бертоле даже пробил поворотом. А во втором тайме это меньше получалось. Связываешь это с усталостью? Ну, скорее всего, да. Сейчас э, все же тренировки еще под нагрузкой мы находимся, так что, скорее всего, немножко физически подустал. А такое количество контрольных матчей, 5 матчей за короткий промежуток времени, насколько это тяжело, интересно или, или как вот... Ну, с одной стороны тяжело, с другой стороны интересно, потому что за счет контрольных матчей намного проще готовиться и легче, лучше играть, я считаю, чем тренироваться.